Место и Ливарный завод. Самое тут важко працюет мама нашей наступной учасниці. Мешки поднимаем, засыпаем материал. И вредность та же самая. Я вообще не знала, что моя дочь подала анкету на Голос Украины. Она не заканчивала никаких музыкальных училищ. Она сама нанимала себе преподавателей. Я верю, что она будет участвовать в Голосе Украины и ее заметят. Іду вручай. Цей час донька звичайної робітниці виступала з гуртом у клубі. Я знаю наскільки важливо для тебе було попасть на проєкт «Голос країни». Мама вручила мне этот конверт. Слезы катятся, и в горле ком, и колени дрожат. Для меня это был просто подарок. Один из самых лучших в моей жизни. Молодец! Молодец! Меня зовут Юлия Горюнова, мне 26 лет, и я представляю город Изюм. Мама – это вообще удивительный человек. Они а с папой развелись, когда мне было 6 лет. Причем я сама попросила их о разводе. Они все время ссорились, и в определенный период жизни я просто сказала, мама, если ты не разведешься с папой, я убегу из дома. Вот делай, что хочешь. Она как человек, который меня вообще во всем поддерживает. Я приехала из города Изюма сюда для того, чтобы осуществить свою мечту. Быть звездой. Мы жили на съемной квартире, нужно было платить. Денег на еду не хватало. Вот. Но назад возвращаться не хочется. Тебя просто покидала последняя надежда, и Мы пришли в храм. Вот там был там был священник, ну не священник, а дячок. И мы сказали: "Мы на распутье, вот, ну подскажите, на что нам взяться". Потому что мы реально не к кому была обратиться. Он сказал: "Любой ваш путь будет правильный". Вот так получилось. Останнє місце в проекті. Чи завоює його остання учасниця? Перед нею зачинили багато дворян. Але «Голос України» відчиняються просто зараз.